Это медитация пяти исцеляющих дыханий, а путешествие по всему миру сейчас. And here it is in its simplest form. И вот она в самой простой версии. You see yourself sitting in a very calm space. Вы наблюдаете, как вы сидите в очень спокойном пространстве. You imagine above your head here. Вы представляете, что вот здесь, над вашей головой, golden photon energy. Золотая фотонная энергия. When you draw into this whole process, it comes into your skull, into your brain. И в этом процессе она проходит через вашу черепную коробку, ваш мозг. And you take it down to your heart. И вы опускаете эту энергию ниже, в ваше сердце. That's the in-breath, breathing это, in. Это вдох. In-breath, you've got to take this energy down through your skull, your brain, into your heart chakra. То есть на вдохе вы опускаете эту энергию через вашу голову, через ваш мозг и вашу сердечную чакру. Once you've got it in there, you take it up your shoulders, down your arms, to your hands. Как только вы вдохнули ее в ваше сердце, дальше она переходит по вашим плечам и по вашим рукам, в ваши ладони. And you may find this a little silly, but this is the truth. И вам может показаться это глупым, но это правда. You sit with your right hand on top of your head like this. Вы сидите с вашей правой рукой на макушке вашей головы вот таким образом. Bring your left hand over top of it. А левую руку кладете сверху. So now when you take this breath in, your skull goes down to your pineal gland into your heart. All right? И теперь вы вдыхаете через вашу макушку, шишковидную железу, в ваше сердце. You start to bring it up your shoulders, up to your shoulders, down your arms, into your hands, right? Both hands, left and right. Дальше вы переносите всю эту энергию через ваши плечи, руки, ладони. That's the first stage of this whole process. Это первая стадия всего этого процесса. You've got to take a deep breath. Вам необходимо сделать глубокий вдох. Let it go out. Позволить выдохнуть. You'll understand this right here. When you got the time without people watching or anything, you'll find out just that first stage, one of five stages. The first stage is the most important stage of the whole process because you'll feel your brain relax and your heart get involved with it. Это самая важная первая стадия из всего пятиступенчатого процесса, поскольку вы почувствуете, как ваш мозг расслабляется и сердце наполняется. So you take five breaths. Five of those. И вы делаете пять таких вдохов. Then you come down off your head, put your finger, your pointer finger and your middle finger together. And place it on top of your eyeball. Close your eye, of course. Затем вы закрываете глаза, берете ваш указательный и средний палец и кладете подушечки пальцев на ваши глазные яблоки. You take the next breath in, right? Вы делаете следующий вдох. Comes down your shoulders, into your arms, into your hands. Right into your eyeballs. И энергия перетекает через ваши плечи, в ладони и течет в ваши глазные яблоки. From there on, you get five breaths, right? Five times you do this. И вы делаете пять вдохов таким образом. Five breaths comes in, goes down your spine, into your whole body process called the vagus nerve. После пяти вдохов вы вдыхаете через ваш позвоночник в то, что называется блуждающим нервом. So some of you are feeling pretty silly right now, but that's all right, but
Вам может показаться это глупо держать себя за глаза, но если вы попробуете, вы поймете, для чего вы это делаете. Now, so we got one here, two here, right? Итак, шаг номер один вот здесь наверху ладони, шаг номер два на глазах ладони. И вы почувствуете, когда энергия достигнет вашего блуждающего нерва, почувствуете, как это мощно работает с вашим телом. One, two, three. Один, два, три. Сердце. Right hand over, left hand on top of it. Правая рука на сердце, левая сверху. When you breathe everything that comes down to here. Вы вдыхаете, снова энергия проходит через голову, сердце. Down your shoulders, into your hands, and you breathe this energy back into your heart chakra. И снова она проходит через плечи, через руки, в ладони, возвращается в ваш сердечный центр. This is a warm feeling for your heart to be involved in your practice of meditation. Это прекрасный способ, чтобы ваше сердце увлекалось в эту практику медитации. Five times, right? Дышите пять раз. Five times, five times, five times. Пять раз, пять раз, пять раз. When you finish this, you take it down to your stomach right over here. Когда вы закончите здесь, вы переносите свои руки на ваш живот. Take this deep breath inside of you. Делайте глубокий вдох внутри. Bring down your shoulders into your hands. Переносите энергию через плечи по рукам. Into your stomach. И в вашу область живота. The next breath comes in. Take it down the same pattern into your stomach and take it to your liver. Следующий вдох проходит по вашим рукам и идет в вашу печень, например. Что-то в этом роде. И следующим вдохом вы можете наполнить почки. У вас есть пять вдохов. Lastly, you go down to your base chakra, your lower chakras. И последним мы работаем с корневой чакрой, самой первой чакрой. И у вас есть много всего, с чем нужно работать там внизу. И снова мы используем то же дыхание. Same breath in comes down to your pineal gland, is just under the underfolds in your brain, the pineal gland, and bursts into your heart chakra. Every breath you're going to take comes the same way. Каждый вдох, который вы делаете, проходит одним и тем же образом. Он проходит через шишковидную железу в ваше сердце. You now have something that is key for you to get into this fourth dimension. У вас сейчас есть то, что является ключом для перехода в четвертое измерение. Some of you will do it and some of you won't. But those that do, you will know the changes of your heart chakra entering into this whole process. Некоторые из вас будут делать это, некоторые не будут. Но те, кто будут делать, вы почувствуете изменения, которые происходят в результате этого процесса. I told this young lady who asked me about her son. Я сказал этой женщине.